называется «О себе». О том, кто сегодня вам поет. Я взращиваю ответственность, пунктуальность, усидчивость, искореняю детскую свою обидчивость. Устраиваюсь на работу 4-й год, путаю лево и право, назад вперед. Запоминаю сны, иногда записываю, делаю зарисовки идей, перелистываю, пишу стихи, выкладываю их в сеть. Надеюсь, что есть неплохие, таких треть. Чай пью без сахара, но если с лимоном, то ровно 2 ложки с горкой кладу. Робко делюсь с телефоном песнями, выдуманными на ходу. Люблю посидеть на корточках в ванной, подставив спину горячей струе воды. Часто ругаюсь с мамой из-за еды. Ношу вещи, купленные в секонд-хенде. Давно не расчесываю волос. Не говорю всерьез о бывшем бойфренде. Помню, как звучат струны виолончели. Помню, как цвел багульник в чите. И то чувство, которое возникает на высоте, когда раскачиваешься на качели. У меня есть крысы, книги и белый велосипед. Татуировки, зенит и цветок в горшке. Музыка, виза в Эстонию, на поезд билет, сердце и теплый весенний ветер в башке. Моря разливаются мирно, но шума полно. Делаю, кажется, правильно что-то одно, но не получается чувствовать пользы и равенства. Пространство и время путаются, соприкасаются. Очень часто хочется думать о прошлом. И не то, чтобы в настоящем мне плохо жилось, просто что-то хорошее осталось и просится на руки. Убаюкивать все свои сны и мечты не отталкивать. Этому сейчас и учусь. Иногда смеюсь, но не чаще обычного. И в ритмы привычные мне не удастся войти. Спать ложусь утром, а вечером ото сна пробуждаюсь. Взрослею, меняюсь. А теперь можно песню.